Это был обычный вечер, Лиза как обычно залипала в ТикТоке. Пойду спать. После того, как Лиза легла в постель, кто-то постучал в дверь. Это что был стук? Так поздно. Надо позвонить Вике. Алло, Вика. Алло, Лиз, чего так поздно звонишь? Кто-то стучится мне в дверь. Что так поздно, кому там не спится? Не знаю, но мне очень страшно. Может, это просто хулиганы шутят над тобой? Я не знаю. Просто ложись спать, посмеются и уйдут. Сладких снов, подруга. Хорошо, я постараюсь уснуть. Сладких снов. На этот раз Лиза решила не терпеть эти издевательства и пошла разбираться, но зря. Надоели уже? Ну-ка, хватит стучаться, а то полицию вызову. На следующий день. Позвоню-ка я Лизе. Вика решает позвонить Лизе и узнать о этой ночи, но Лиза не отвечала. Почему она не отвечает? Ладно, схожу к ней, проведаю ее. Почему она не открывает? Алло, полиция, скорей приезжайте по адресу Красная улица, дом 3. Красная улица, дом 3, труп девушки. Вы что-то видели этой ночью? Нет. Убираем труп и начинаем расследование. Хорошо, опроси свидетеля. Может, у нее были враги, которые могли это сделать? Нет. Не переживайте, мы найдем преступника, он до вас не доберется.